Мексика. Сегодня у нас ненормативная Мексика. Уйдите, если у вас дети там малые, не суйте ухо, ведь это вредит вам. Чужие ведьмы сидят при свете ламп. Они нападали на меня, но я им сказал не дам. Они пытались искать меня по следам, но всегда имеется запасной выход и план. Мои найки заметает дым сенатора. От брусчатки Кёнигсберга до Москвы эскалатора. Запах далеко не сахара. С полигона ракеты летят и пахнут как душа дьявола. 21 век, любовь даже в гранулах. Шлюхи захватили свет и топят до талого. Волк скалится ради свободы без палева. Золото гор не надо, нам достаточно малого. Мой образ любит моральный сабмишн. На выходных мой разум часто обездвижен. Именно в этой фазе мы пишем. Именно в этой хате кто лишний, будь потише. Мы пойдем к результату поближе. В моем гипнозе исти на планке я вижу. По-любому сотый будет выжат не ниже. Реальный товар как биткоин на бирже. На движе в трехэтажке Кёнига, не на башне в Париже. Запах от шиши, как от парфюма ниши. Но законы миражки каждый второй обижен. И держит тут только уют родных хижин. Старая черепица на крыше. Эти узкие улицы стали частью фетиша. Безусловно тянет туда, где попиже, где на плюсе климат и все на престиже. CMO Кёнигсберг, flavor motherfucker.